у нас поднялся жуткий ветер. Это связано с тем, что температура в Крыму очень сильно повысилась. Мы постараемся сейчас прокатиться на море с моим приятелем на мотоцикле, посмотреть, что там сейчас происходит на пляже. Сегодня воскресенье, поэтому должно быть очень много людей. Вот такие два гамака у меня есть, короче, прикольные штуки. И еще вот такой велик. Я покажу вам дорогу, немного покажу береговое, покажу берег и сколько людей там сейчас на пляже. Так что оставайтесь, посмотрим с вами от первого лица, как выглядит сейчас береговое на западе Крыма. Сейчас, подожди секунду. Так, подъезжаем к парковке. Тут у нас выходной день, машин много. Номера 82, 82, 92, 92, 123, 777, но это Крым. 82, 123, 82, 82. Процентов 80, наверное, это 82, скорее всего. То есть это крымский регион. Я думаю, слушай, у тебя нечего попить? Нечего. Я бы взял лимонада какого-то или воды. В отличие от тебя я могу пиво взять себе. Да, в отличие от меня он может взять себе пиво. А я вот не могу. Ну да, там попрыгать он здесь. 60 кубов стрит. Я вот хотел тоже. Только там 4 цилиндра, 4 карбюратора и моновпрыск. Что-то сегодня маловато людей. Вот сюда подъедем? Хорошо. В любом случае мы подъезжаем не туда на мотоцикле, а вот сюда. Спускаемся, да, и идем туда или туда. Мы до моря, короче, людей не очень много, поставили мод, сейчас пойдем по берегу. Ну, я же говорю, по номерам видно, что люди все местные. Куда пойдем? Вот, мы идем в сторону маяка. Вон там видно, стоит маячок. Когда-то он работал. Это недели 2 назад были сильные шторма. Как-то грязь куда-то вся подевалась. Я вот не знаю. Как-то мусора мало стало, да? Его же не убирают отсюда. Чистят? Может, ветер идет, чтобы было легкое. А мне кажется, шторм типа прошел. Ну, водичка офигенная. Сейчас я подойду ближе, поснимаю вам воду. Вот так мы расположились. Там буны, с которых прыгают. А там за хребтом немножко не видно, там пансионат, который раньше был киевский, Тарас Шевченко. Сейчас он горного института. И там студенты отдыхают. Точнее, там проходит практику, я уже как-то говорил. Они вот берут породу вот с этих вот скал. Дальше, если смотреть туда, за маяком,
Там такие прям видно слои, и они с этих слоев берут какие-то образцы и составляют карту подводных рек, там чего-то еще. Ну, то есть, как бы геодезисты всякие там и горняки вот эту всю свою практику проходят. Да, это патруль, он полетел дальше, патрулирует берег, регулярно смотрит, все ли тут нормально. Ну вот как-то так. Удивительно, но в местном ларьке нашел фанту. Непонятно, откуда она завезена, но тут что-то есть по-русски. Вот. Давно не пробовал ее. Ребят, привет! А можно пару вопросов на камеру? Да. Вы учитесь? Да. В школе? Да. Ну, колледж. Где? Здесь в Береговом или вон дальше где-то? Табачном. Колледж? В Табачном, а колледж в Симферополе. А, кто-то из вас в Табачном, а кто-то в Симферополе, да? Да. Угу. А вот ты работаешь на берегу, да? А? Ты работаешь на берегу? Ну, на банане иногда работаю. А. Ну, то есть раньше кассы были лучше, чем в этом. Для местных, я не знаю, чем родители занимаются, их это коснулось, то что меньше туристов стало, да? Да. Вы чем планируете заниматься в будущем? Техникой. Я техникой. Техникой? Да. А вы? Стриптизером. Стриптизером. Ну, тоже неплохо. А вы? Еще не планировали? Сварщик. Сварщиком. А опыт есть уже сварки? Такой маленький есть. Ага. Ну, а вот вы сейчас подрабатываете где-то, да? Да, работаю. Все прям сразу? Да. А где есть возможность подрабатывать? Ну, я работаю на отца, иногда мотоциклы там, как перекуп, собираю по дешману, покупаю их и продаю подороже. А на отца это в какой сфере примерно хоть? А? На отца это в какой сфере примерно? А бизнес, катера, бананы, прокат гидроцикла. Ага. Так, а вы, наверное... Такая же тема тоже Ага. работаю на прокате. А вы? На винзаводе. На винзаводе. Ну, тут же есть, в принципе, заводы, винзаводы, всякая такая Да. стройка же есть, да? Да. Ага. А вы? Тоже с отцом на стройке. На стройке? Ну, вот на стройке, получается. Получается, родители припрягают, они хоть делятся зарплатой, деньгами делятся или... Да, по-честному. Как там в Сочи, понравилось? Дорого. Дорого, да? Да, мне. Угу. 75 рублей за кофе это дорого. Да, с автомата. Ну, Ты приходишь, ты себе за 45 покупаешь. Нормально так похлебать. а здесь 45 есть. Ну, за 45-35. В автомате. Ну вот хоть цены узнаем, на самом деле. Я не брал кофе, я не знаю. А развлекаетесь вы как? Вот, Я техникой. ну развлекаетесь как техникой? Я своей будущей профессией. Танк, ПЗМ. Вот так домой прихожу, вот так шествую, расправляю. Вот так. А, ты на шесте развлекаешься, да? Да. Ну ладно, шутки, я не знаю, шутки это или серьезно, но... А? Это шутка. Хорошо, это шутки. Ну а типа, серьезно, если говорить, то, ну, грубо говоря, где здесь можно отдохнуть или развлечься, или вот вы просто там вот на набережную приехали, потусили, потом домой, или куда-то есть какие-то места, заведения, бары, не знаю. Не ходим. Ну, честно, тут нечего делать, тут очень скучно. Типа я постоянно катаюсь гулять в Мине. Ну, там тоже скучно, повеселее, чем. То есть вы ездите в соседний поселок туда дальше по берегу, да, и там отдыхаете? Да, песчаные, и от песчаного ты едешь в Мине. А поступать думали куда-то, вот как после школы? Я поступил А, ну а куда? в финансово-экономический колледж Симферополя на улице Севастопольской. Финансово-экономический, по-моему, ему много лет уже, да? Да, да. Давно он существует. По-моему, Катя Лаврухина там училась. Да.
Точно. Я там как-то бывал. А где вы берете свои мопеды? Я с контейнера покупал. САК. Нет, С- не САК. Да, САК. В Саках, да? Угу. А у вас мотобратья какая-то, да? Все на мопедах? Сейчас бомбят Крым, Севастополе, там что-то происходит, взрывы, по новостям я слышу. Сам на вас как-то это отражается, вы что-то с вами происходит в связи с этим? Как-то вы что-то чувствуете, вам плохо, вы там боитесь чего-то или нет? Я ситуацию не понимаю, потому что я сам, украинец, я в Днепре родился. Ага. Может, посоветуйте какое-то классное место здесь возле Берегового, новое, что-нибудь интересное? Вон там, короче, чуть подальше, так прикольно голым гулять, мне понравилось, честно. Голым гулять? Да, За маяком? да, Угу. дикий пляж. Да. Дикий пляж. Хорошо. Но это место я уже знаю. Николаевка на Федоров. Николаевка, Нет, Федоровка, там там, тоже в принципе, есть, можно... Это недалеко. Ну, Николаевка вон светится, да? Ну да. И туда можно потусить, там, позажигать, да? So it gets a little hot, but the temperature's right. I'll take everything you got, 'cause you're always in my side. Yeah, you're always in my side. You're so skin tight, never close enough. You're so skin tight, wrap me in your love. You're so skin tight, fit me like a glove. You're so skin tight, never close enough. Anything less, you'd be too far away. I can't. Здорово. Привет. Можно пару вопросов на камеру? Ого, сколько пива. А что, праздник? Да. День рождения. Чей? Ну, Германа. Поздравляю с днем рождения. А, вы местные? Да. Вот вы родились в селе тут Да. табачно, да? Да. Уже начались вопросы. Да, вот начали. А в целом там бежать из Крыма нет желания? куда-то? Нет. То есть, в принципе, классное место, хорошо жить, здесь прикольно и Великолепно. нравится все, да? То есть и работа есть, и... За всех отвечать не буду, меня все устраивает. Угу. Работа есть, все хорошо. Налоги платим. Родину люблю. А вы в какой сфере работаете? Я? Да. Я безработный. Временно не трудоустроен. Да. Время? А кем работали? Работали? Служба безопасности. Служба безопасности. Да. Вот я хотел спросить, а вот там вообще виноградники сейчас садят какие-то новые, что-то вообще делают в Крыму по этому поводу? Все Не знаю. делается. Есть что-то, где работать вообще людям, не знаешь, Конечно. да? Да. Это не юбилейные? Нет? Не, это СССР, они с 78-го года в одной араме идут, просто меняются. Одно время у них какой-то юбилейный был выпуск. Да, был. Это уж на Тамань приезжали ребята тогда. Был у них Я юбилейный выпуск, но они, это не тот. Это просто 4-я рядовая версия с инжектором. 400-ка немало? Нет, Ну, для смотря для чего. Друзья, к сожалению, у меня села в этот момент камера. Я не успел дальше заснять наш разговор с ребятами. Вот. И сегодня с утра я снова съездил на море, искупался перед работой и снял для вас, в принципе, сколько людей на пляже, что там происходит во вторник. Утром на этом, к сожалению, я, наверное, закончу это видео, а может, к счастью для кого-то. Спасибо, что смотрите мой канал, подписывайтесь, пишите комментарии, может быть, что-то вам хочется узнать еще. К сожалению, на дронах сейчас пока невозможно летать в Крыму, поэтому снимаю, как снимаю. Вот. До новых встреч, рад, что вы ко мне заглянули, и пока.